Что, идем купаться? Да, Да? да. А куда мы приехали? И озеро. На озеро? Да, На большое озеро? да, Хорошо. Ну все, поехали купаться. да. Где мы? Мы на Шацких озерах. Мы выезжаем с нашего домика, где мы живем. Да. Это детский Соня и Настенька, Настя. ты познакомилась с девчонками с Белоруссии, да? Да. Это мои подружки. Твои подружки. Только не подавишь тех цыпочек, Аня? Вот сейчас мы будем. Они все уехали. Уже уехали, да? Домик. Да, мы сегодня будем вечером шашлык жарить, да? Да. Вот так вот. Небольшое село. Ой. Поехали. Иванка, привет. Ты куда бросаешь песочек? Это... Озеро. А что ты делаешь? Моешь ручки, иди сюда. Ты куда? Пошли купаться. Ты куда? Марачок. Машина, стой. Иванка. Юсь. Биби. Текайте. Ты на машинке едешь? Да. Ну, поехали. Иванка, что у тебя под ногами? Иванка. Стой, что у тебя там под Кто ногами? это? Кто это тут? Иванка, Иванка, смотри, кто? змея. Смотри, змея Где? внизу. Текаем, текаем. Надо качаться. Не кусайте. Да. Серьезно? Давай достанем. Мы ее съедим, пожарим сегодня. Ты боишься? Она не настоящая. Смотри, мы тебя разыграли. Будь с тобой плавать. Такая змеючка твоя подружка будет. Ну куда ты выкинула подружку свою? Она тебя сейчас догонит. Она как настоящая. Не можешь достать? Я? Это моя. Она настоящая. Ой! Я дай Что ты тут делаешь? Сигаешь. Пупсика купаешь? В ванну? Давай. Мою. Пупсик? Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. И пупсик. Ты ванну ему купаешь с песком? Собачка спит.
тоненькая такая. Вот моя ручка, а вот собачка. Спи, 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 спи. Давай, побежала. Где ты там? Идут. Ты тут, ну давай, бегом. Куда побежишь? Ты уже знаешь, что куда. Что? Я не вижу тебя. Где? Мама, іди сюди. Тут подивіться, як я буду співати. Опа! Высоко. Высоко, да. Где у тебя татушка? Вот и какая крутая. А теперь разворачивайся сюда. Где у тебя татушка? Покажи ко мне. Какая красивая. Все, побежали дальше на дрова. Танцулька, пошли. Ну, попой потанцуем. Папай, да. Папай, дай цей папа. Ножку не три. Все, идем. Ой, какая татушка. Ну все, крутая, крутая девка. Иванка, тебе здесь понравилось? Приедем здесь еще сюда? Как здесь, классно? Цветочки какие-то красивые. Я не знаю, какие-то бубочки. Понравилось тебе здесь? Приедем сюда еще? Да? Да. Классно здесь? Смотри, как красиво для деток все сделано. Много цветочков, много всего насажено. А ти? Домик, это мельница такая, да? Ну говори всем пока. Я не вижу тебя. Все, побежали.